Давал Вова петуха, а раскрасить-то его и забыл. Пошел петух гулять. «Что ты ходишь такой нераскрашенный?» — удивилась собака. Посмотрел петух в воду, и верно, собака правду говорит. «Не печалься», — сказала собака, — «иди к краскам, они тебе помогут». Пришел петух к краскам и просит. «Краски, краски, помогите мне». «Хорошо», — сказала красная краска и раскрасила ему гребешок и бородку. А синяя краска — перышки на хвосте, зеленая — крылышки, а желтая — грудку. «Вот теперь ты настоящий петух», — сказала собака.